ребят. Короче, ребят, всем привет. Сегодня... Свети, где костер? Вот он. Сегодня будем жечь костер. О. Ну что, как? Всем сюда не горит? Сейчас заждется. Кстати, это ножи, смотрите. Да. Раньше. Да, мы такие мелкие, наши же только нихуя не горят. Ни хрена не горит. Ладно, погнали. Ох, ты смотри. Ох, видите, как эти даже? Смотри, смотри, разгорается. Не, листики мокрые. Давай, да. Утром. Как доминика реально. Пойдем? Да. Уже 50 секунд прошло. Да, вырубай камеру. Да, пусть его. Вот видали тут как Ганешу? Я вчера в эту Ганешу квадратную помню. Он вчера в Ганешу тут 2 раза ёбнулся. Просто это, мы тут рыбачим на крабах, типа, воображаемое. Он как ебанулся нахуй. Мы потом... Потом мы, главное, еще продолжаем и снова. И на, блядь, ебанулся, да? Потом мы стояли, это такие, ну что, как вытирать-то будем? Салфеточки взяли. Потом настираем, потом воды взяли, вот как пошло дело. Вот именно. Тогда было жачно. Я как раз вот эта куртка красная была. Вот она туда же осталась, мы не вытерли. Да. Тогда было жачно полно. Это мой дом, вон там светится. Кстати, смотри, это как будто домоголовый. Реально домоголовый. Как будто это домоголовый, но это обычный дом. Скажи. Сейчас прикинь, ты наш пишет, этот домоголовый наш. Вылезает, нащупается, окунуть тебя в Кавказ. Кстати, я вижу из окна группу. Да, я тоже. А может сегодня полезу в лесу. Мы, короче, играем в The Forest. Я, блядь, копаю, а там стекло хуя, блядь. Это наш мелкий кит, туда вот копал. И главное, все. Сейчас у меня намазан зеленкой, у меня палец. И тут пиздец, как было больно с зеленкой. Вы знаете, я ощущала это. Просто пиздец. Я зеленкой. Во. Погнали дальше. Ну что, играть будем? Давай. Давай сходим. Пока, давай на границу сходим. Вот. Всем привет снова. Я Ваня Черный. Мой ебал сейчас на экране. Мою ебалу не показывать. Так, свои вы уже видели? Ну, в общем-то, я вас поздравляю. У меня 15 подписчиков. Да? Да. Сегодня вы ждите короткое видео, и на экране будут цифры моего номера. Я номер не поменяю. Я могу создать канал, и я вам могу отправить. Так я знаю Ванин номер. Это Так я начало 7. Так, тихо, заткнись. 7900. Это начало. А потом уже я не скажу. Да, я сам не очень-то помню, но я помню его. Блин, ну как у меня много контактов теперь лишних будет. Я свой номер менять не буду. И на 30 подписчиков, ну на 30 или на 50, я возможно, сделаю хит. Ну, небольшой, но хит. Ну, я буду снимать. Этот мужик будет, да, снимать всякие сценки. Там я даже зимой буду в кофте. Этот хит выйдет зимой, наверное, и знаете что? До границы, что, давай. И, короче, я там буду должен... давай до границы. Да давай, мужик. Да давай, пока у меня запись идет. Давай, пока запись идет. Для видео я тебя потом провожу. Так зачем? Для видео. Пойдем. А потом? Ты сам пойдешь один? Да. У меня есть калаш. Мы сейчас играли в Сталкер. Короче, Я был свободный. Этот монолит, тот самый свобода. Вперед выбегает. И там пулька отвала. Причем это в самом начале, говорит, ты начинаешь игру, там уже монолитов выходит. И, короче, я просто был с пистолетиком. Да, пиздец. Они пистолетиком, кстати, вдвоем хотели монолитов загасить. А потом мы как-то загасили их. Потом я загасил самого главного челика этой игры. И, блядь,
я, что мы пошли костер уже искали. Я хочу запись. Ну что, Сегодня ждите короткий ролик. Влад, ты наблюдай за моим каналом. Я сегодня выложу еще кучу новых видео. Наблюдай за моим каналом. А сегодня я выложу под песню. Выберите какую, напишите в комментариях. Песня... Подожди. Сейчас я скажу, какие песни. Выберите песню. Солнце Моноколя, если пишите 1. 2, если Сталкер. 3, если... группа. Да тихо. 3, если Симба, Пумба, Мишка Кунг-фу Панда. 4. Моя голова винтовка, поэтому вижу тебя наебал. Пиши циферки. А 5 группа кровь. Я 5 напишу. Давай. Ладно. Всем пока-пока.